2013, um atentado à bomba matou 3 pessoas e feriu mais de 250 na linha de chegada da Maratona de Boston. Os acusados, 2 jovens universitários, eram imigrantes do Cáucaso do Norte, na Rússia. Os irmãos Johar e Tamerlan Tsarnaev cresceram entre as repúblicas da Chechênia e do Daguestão. A República do Daguestão é uma das maiores da Rússia, tanto em área como em população, e é vizinha da montanhosa Chechênia. A Chechênia é o caso mais famoso de luta separatista na Rússia, desde o colapso da União Soviética em 1991. Menor que o Sergipe, a Chechênia se proclamou independente da Rússia em 1991. De 1994 a 1996, houve uma guerra entre russos e separatistas. Acordos foram firmados, mas nenhum dos 2 lados cumpriu o combinado. Em 1999, o governo do então presidente Boris Yeltsin atacou impiedosamente os guerrilheiros. Чеченская республика – часть Российской Федерации, состав которой закреплен Конституцией. Localizada entre a Europa e a Ásia, a região montanhosa do Cáucaso abriga centenas de grupos étnicos. Após os atentados de Boston, o Daguestão e sua capital Mahathkala atraíram milhares de jornalistas. O mundo queria saber quem eram aqueles jovens e por que eles aderiram ao terrorismo. Em Moscou, outro jovem, o Rassul, mostra um pouco da sua história, bem diferente da dos irmãos Tsarnaev. Um típico daguestanês, Rassul estuda há 3 anos na capital russa. Вообще я с республики Дагестан, это северная часть, южная часть России, самая южная часть России, южная часть Кавказа, республика Дагестан, город Сарыаш, там живу. Ну, вообще родился в Махачкале и жил вообще, как и молодость, тоже в разных городах, так как родители военнослужащие. Ну, в основном у меня все вот одинаково бывает всегда. В будние дни, с понедельника по пятницу, я учусь. У меня заканчивается учеба, я сразу бегу в общежитие, покушаю, беру вещи, переодеваюсь и бегу на тренировки. На выходных с утра до вечера на работе. Получается, у меня свободного времени просто нету. Ну, все равно лучше жить дома. Вот сейчас, этим летом, я вообще не хотел сюда ехать. Вообще очень тяжело перенес въезд. Дома, конечно, хорошо, там все свои, все равно как-то народ родной, близкие, родные, все там. Здесь как бы народ немного другой, скорее всего мы не понимаем просто друг друга, из-за того, что у нас менталитет разный, культура, обычаи. Также и работу здесь сложно найти. Здесь обычно в первое время, когда я искал работу, я звонил, меня спрашивали регистрацию. У меня это регистрация московская, за счет университета я учусь здесь. Место рождения, когда спрашивают место рождения, я говорю, что Дагестан, они или сбрасывают, кладут трубку, или либо там говорят, но Дагестан нам не подходит. Ну да, это очень сложно. Дагестанцу, кавказцу, сложно найти работу. Хоть мы и зовемся как бы вот одна Россия там, все равно как-то каждый утверждает там, я русский, я дагестанец, я чеченец, я кабардинец. O Daguestão reúne a maior variedade étnico-linguística do Cáucaso. A quase 2.000 quilômetros da capital Moscou, densas florestas montanhosas se estendem à beira do Mar Cáspio. Foi por elas que, durante o século X, o islamismo se espalhou do Daguestão para todo o Cáucaso do Norte após as invasões árabes. Реакция на Кавказ в основном. Ни за кого так больше не говорят, как за Кавказ. В основном только вот Кавказ. По телевидению показывают.
говорят, там какая-то новость произошла, говорят, дагестанец ударил, дагестанец убил, Дагестан, вот Дагестан. И уже у людях в голове уже сразу Дагестан, и у них ассоциации убийство, там, побил. Те, кто взрывают, их основное число мусульман, их не считают мусульманами, тех, кто взрывают. Они террористы. Но почему-то точно так же как бы указывают на ислам. То, что взорвал мусульманин, террорист, мусульманин. Так, прям несколько раз повторяю, чтобы человек боялся мусульманина. Не все мусульмане такие. В исламе вообще нельзя убивать людей. Это запрещено. Но тем не менее люди как-то боятся. Не знаю почему. В Дагестане очень много спортсменов. И оттуда очень много спортсменов уходит. И они выступают за Россию. Когда дагестанец выступает за Россию, они не говорят, что он дагестанец, они говорят, что он россиянин. Они говорят, вот, Магомедов, россиянин, а когда что-то плохое, они говорят дагестанец. Na Rússia, duas palavras diferentes são usadas para definir o que nós, no Brasil, chamamos simplesmente de russo. Rусский é a palavra usada para os chamados russos étnicos e provém da raiz Rus, que foi usada tanto para dar nome ao povo eslavo do leste, como ao estado que estes fundaram entre os séculos XI e XII. Já Rossianin, que vem da raiz Rassia, significando Rússia, é usada para cidadãos portadores de passaporte russo, entre eles os caucasianos, populações do extremo oriente russo e imigrantes das ex-repúblicas soviéticas. Os estereótipos já causaram confrontos de grandes proporções entre os dois grupos, sobretudo com os Rossianin caucasianos. No mais recente episódio, quase 3.000 russos étnicos invadiram um bairro da periferia moscovita em outubro de 2013 e destruíram lojas de imigrantes. Eles exigiam justiça depois da morte de um morador local ruski em uma briga, supostamente com um caucasiano. Um dos incidentes mais impressionantes aconteceu na Praça Manej, em frente ao Kremlin, em Moscou, onde se reuniram mais de 5.000 nacionalistas para protestar depois da morte de um jovem russo étnico, em uma briga entre torcedores de futebol, russos étnicos e caucasianos. Ну да, осторожность была. Я старался быть с друзьями чаще, чтобы мы вместе держались, потому что в эту трудную минуту, чтобы ни их не обидели, ни меня не обидели, и мы как-то вместе держались. Вот. А так, такого прям страха, это было, конечно, да, такое событие очень плохое. Но выходили в основном, я считаю, что выходили в основном трусы. Поступили, получается, подло. Очень много людей, и они нападали, очень много людей, кучками на одного. А если бы дрались один на один, там, по-мужски, как получается, как дуэль, то, конечно, такого всего не было. Но в любом случае, я не сужу этого. У меня очень много друзей русских. Это, наверное, само за себя говорит, то, что я учусь в университете дружбы народов, и поэтому там учится очень много разных народов. И поэтому, я уважаю всех. У меня соседи с разных стран, мы уживаемся нормально, уважаем, любим друг друга, помогаем друг другу. Вот мы с другом даже зачастую едем в автобусе и начинают там, чурки, понаедут сюда, и начинают. Такое тоже встретить. Конечно, бывает. Неприятно, да, это слышать. Я считаю, что я ничем не хуже, чем они. И почему это они должны обзывать меня, мою культуру, вот эти движения нацистов. А в Советском Союзе мне отец мой рассказывает, да и вообще просто люди, деды, они говорят, раньше мы даже просто не знали, какая нация у кого. Просто подросли, говорит, и как-то в разговоре как-то узнали, что он армянин, я дагестанец, он русский, этот бурят. A propaganda contra a população caucasiana busca, sobretudo, justificar as guerras instauradas pelo governo contra o separatismo secular do Cáucaso do Norte.
O Império Russo iniciou no século XVIII suas incursões militares no local, que já era considerado estratégico devido à posição entre o Mar Cáspio e o Mar Negro. Mais tarde, a descoberta de petróleo aumentou ainda mais a cobiça russa na área. Mas desde as primeiras investidas, os russos enfrentaram resistência ali. O maior líder desses levantes foi o imã Shamil, admirado tanto na Chechênia quanto no Daguestão. Ainda no século XIX, ele comandou uma rebelião contra a dominação russa. Desde então, a Chechênia e o Daguestão enfrentaram os russos mais de uma dezena de vezes. Ну это, как бы, знаете, предлагают и со стороны России, и с нашей стороны люди. Ну, как бы, с Россией, вот в основном вот националисты, они говорят, чтобы отсоединили Кавказ, чтобы мы не приезжали сюда, чтобы нам запретили сюда приезжать. Но у нас в ответ на это наш народ тоже говорит, что нам лучше отсоединиться, там, ну, люди определенные, там, в основном граждане, ну, обычные, там, то, что не стоящие у власти, простой народ. Они, конечно, да, там, они считают, что если бы мы существовали сами отдельно, то мы как-нибудь сами там справились. Когда говорят там по телевизору то, что Россия кормит Кавказ, это наоборот как раз таки Кавказ кормит Россию. Потому что очень много ресурсов у нас в Дагестане. И если потеряют Дагестан, то они очень многое потеряют. И позиции вообще, потому что от Дагестана там очень много путей и к морю, и к соседним странам. Ну, если, получается, Россия упустит Кавказ, Дагестан, то она многое потеряет. Потому что и полезных ископаемых много в Dagestане, и сельскохозяйственная pромышленность в основном в Dagestane. Após o fim da União Soviética, diversos países da região ganharam sua independência, mas não a Chechênia. A luta pela soberania causou a morte de milhares entre 1994 e 1996. Já em 1999, um grupo de fundamentalistas muçulmanos da Chechênia invadiu e ocupou militarmente o Daguestão, com o propósito de criar um Estado Islâmico independente. O grupo, que esperava ser recebido como libertador, foi visto na realidade como invasor e enfrentou resistência da polícia daguestanesa e de milícias formadas por aldeões. As forças militares russas retornaram então à região, forçaram a retirada dos invasores e iniciaram a Segunda Guerra da Chechênia. As batalhas duraram até o ano 2000, mas as chamadas operações contra-terroristas do governo russo no Cáucaso do Norte duram até hoje, com grandes baixas tanto entre russos como chechenos. E é difícil prever um fim para esse conflito. Thank you.